Здравствуйте! Продолжаем рубрику «Часто задаваемые вопросы». И сегодня часто задаваемые вопросы в техподдержку. Здравствуйте! Мы бы купили погрузчик. Скажите, пожалуйста, а надо ли что-то делать на нем или можно сразу ехать и никуда не заглядывать? Конечно же надо. Естественно, когда вы покупаете погрузчик, он у вас требует обслуживания. Ежедневное техническое обслуживание описано в руководстве по эксплуатации. Каждые 10 моточасов выполняются работы, перечисленные в перечне ежедневного технического обслуживания руководства. В ежедневное техническое обслуживание входит как проверка состояния погрузчика, так и проверка уровней жидкостей технических. Ну и, соответственно, проверка, не открутились ли какие-то болты, гайки, колесные и так далее. Очень важно, что помимо технического обслуживания ежедневного, еще есть сезонное техническое обслуживание. Это обслуживание, которое связано с переходом из одного климатического сезона в другой, то есть либо летний на зимний меняется, либо зимний на летний. Ну, когда происходит смена сезона, надо и менять масла. В первую очередь мы говорим про масло в двигателе и масло в гидравлической системе. Если в мостах, в трансмиссии там всегда залито одно и то же масло практически, ну, если это не какая-нибудь арктическая эксплуатация, когда температура ниже минус 35 градусов и минус 50 бывает и Якутии покупают погрузчики, то если мы говорим про обычную русскую зиму, то, допустим, во Владивостоке мы не сталкиваемся, конечно, с температурами ниже минус 25, ну и редко приходится переходить на масла, которые требуют соответствующей вязкости, то, покупая погрузчик в отдаленные регионы, часто приходится менять масло на ту же гидравлику на 32-ю зимой. Масло в двигателе также бывает, что и приходит на синтетическое, потому что оно гораздо более хорошо смазывает и более текучее при минусах. Ну и вплоть до того, что 5В30 синтетика заливается в этот, казалось бы, дизельный мотор, но это для того, чтобы его сохранить. Нет, сейчас я еще там накидаю. Очень важный момент при покупке погрузчика. Напомните менеджеру, что вы покупаете его для региона, в котором на момент его прихода, ну скажем, через 2-3 недели, когда он приедет к вам, будет температура, скажем, там минус 30. Потому как солярку мы само собой поменяем на зимнюю, потому что у нас тут тоже минус 15, мы уже будем испытывать трудности при запуске. А вот масло, мы же не знаем, куда будет продаваться погрузчик, мы же не знаем, где он будет работать. И, соответственно, нам нужно тоже эту информацию как бы подавать. Допустим, вы покупаете для Якутии, и в январе вам должен прийти этот погрузчик. Вы его даже не сможете завести, потому что там будет студень вместо масла в моторе, там будет студень вместо масла в гидравлическом баке. То есть, во-первых, можно положить мотор, вкладыши намотать, можно положить гидравлическую систему, то есть просто не сможет густое масло засосать гидравлический насос, ну и, соответственно, он переварится, перегреется, ну и, раньше времени сломается. Всегда лучше взять и поменять масло во Владивостоке, пока еще погрузчик находится в цеху, и даже ваше старое масло могут положить в канистры, поставить в кабину, привязать в ковш и отправить вместе с погрузчиком, если вы хотите. Но в любом случае это будет гораздо лучше, чем получить погрузчик, в котором залиты масла, не соответствующие по температурам вашему региону. Изначально в погрузчике залито всесезонное моторное масло. Оно работает при температурах до минус 20, скажем. В гидравлику залито 46-е гидравлическое масло. Оно тоже при минус 25 уже начинает издавать соответствующие звуки. То есть вы запускаете мотор, руль у машины не поворачивается, гидравлика очень туго работает, потому что просто 46-е масло при минус 25 уже сложно всосать в систему из бака, и погрузчик можно просто сломать.